Запомните, что я скажу. Принцесса всех на свете прекрасней и светлее будет, любимицей всеобщей станет, но лишь только солнце ей 16 лет отмерит, уколет она палец от веретено старой прялки и уснет беспробудным сном. Король умоляет. Хорошо. Принцесса очнется от этого мертвого сна, но лишь испытав поцелуй любви, заклятие мое нерушимое вечно, и никому не дано его снять.